Привет из Беларуси, мы с вами в теплице, уже всех забрала я сюда. Сейчас пройдемся коротко, посмотрим, что у меня тут есть. Ну, бегония латиор, тут у меня из своих черенков, черенки еще в литровом объеме. Размножала листом и размножала черенком. Вот листом мне не очень понравилось. Для меня вот два недостатка. Первый, очень это все долго из листа. Ну, дольше, по крайней мере, чем из черенка. Из черенка уже через 3 недели у вас как бы начинает растеница развиваться. А из листа очень долго это все. Может и месяца 2-3 занять, пока у вас из листа появится новое растение. И второй недостаток, вот лично для меня, вот из листа получаются вот такие кусты, где может быть 30 побегов одновременно. Но это тоже не очень хорошо, если выращивать для цветения. Если для черенкования вам нужен такой экземпляр, да, то можно вполне. Вот, смотрите сколько. Они же конкурируют между собой, им тут тесно. То есть то ли прорывать. Вот я когда черенкую, да, там выломаешь штук 10, тогда куст более-менее получает такой облегченный вариант. А так, ну куда? О, видите, ну это просто невозможно. Можно ли поделить? Я пыталась, нет. Из одной, как бы, из одного утолщения все они растут. И получается, что когда ты разрезаешь, то очень много выпада, без корней просто отваливается все. И только два куста более-менее с корнями. Да, они тоже как бы пришиваются, я делала так, на каком-то сорте я делала, наверное, на вот этом шоколад оранж. У меня тоже был такой огромный куст. Я его поделила, но очень много было выпада. Поэтому, если для черенкования вам нужно или продажи черенкования, то способ очень хороший. Много-много материала нарастает. А если вот для продажи цветущим растениям, мне не очень понравилось. Но это у каждого как бы свои предпочтения такие. В этом году пеларгонии пришлось несладко, была сильная жара у нас. И у меня она стоит как раз-таки на юго-западной стороне, где солнце просто палило нещадно. Там кроме вот пеларгонии ничего не выживает, поэтому даже петунью я туда и не ставлю, ну это бесполезно, все горит. И у пеларгонии, у некоторых сортов есть такая особенность, особенно вот этого сиреневого, что при жаре у них лист белеет. И, ну, покажу примерно, да, как это. Ну, вот этот, наверное, похож. Это уже, конечно, от сухости, от холода. Но вот такой вот лист. И да, частенько бывало. Ну вот, забрала всех. Не любят они залитие, во-первых. Во-вторых, ориентация у нас для того, чтобы занести пеларгонию в тепло, это +5. Вот ниже +5 уже не надо допускать. Она и так, как видите, уже в таком не сильно шикарном состоянии. Но, в принципе, кусты уже старые, и можно было бы их вообще ликвидировать. Ну, как бы жалко еще, пусть постоят, подцветут. И надо, конечно, обрезать, если вы забираете в дом. У меня-то здесь как бы места хватает, а в доме куда деться с этой красотой, поэтому надо ее обрезать довольно существенно. Ну, и помните, что перед обрезкой лучше не поливать дня 3-4. И потом хорошенько обрезать, оставляя такие более молодые крепкие побеги. Покажу вам еще свои новые растения, которые переехали у меня пока на нижний этаж. Ну вот сверху стоит бегония. Это у меня первый этаж, да, стеллаж. А внизу цинерария. Уже в горшке ее пересадила из кассет и занесла в теплицу, потому что была у меня на улице. Такая уже она подросла хорошенько. Возможно, я ее и посеяла рановато. Надо было, может быть, в сентябре сеять, а я ее вот в начале августа посеяла. Ну, как бы первый опыт, пока не пропустишь через свои руки, не будешь знать, как правильно, потому что у всех очень-очень разные сроки. Я уж пересмотрела все, что есть в интернете. Примерно посчитала срок по техкарте. Вроде бы как положено. Ну, это же вы понимаете, это же растение, оно живое. Оно нашим записям особо не подчиняется, нашим планам.
Ну вот такая цинерария уже немножко поднялась. Горшок диаметром 14 сантиметров. Взяла такой чуть побольше, больше литра взяла, хотя мне писали, что большие не надо, поэтому 2-литровые брать не стала. Ну, вроде как 1,5, ну не знаю, 14, в общем, диаметр 14. Специально купила для них вот такие коричневые горшки симпатичные. Ну вот пока так. Конечно, надо будет расставлять, но у меня здесь места много, вот есть куда. Центральных стеллажей пока нету, еще думаю, наверное, делать не буду, подумаю об этом, потому что много тени дает стеллаж, если он большой. Не хочется тоже затенять второй этаж. Конечно, работать удобнее на стеллажах для человека, да, ну а для растения все равно, лишь бы светло было. Ну, а это моя кальциолярия, тоже вот здесь стоит на втором этаже пока, ей много солнца не надо. Взяла горшок для нее диаметром 12 сантиметров. Она будет поменьше, выход ее из семян тоже меньше, конечно, очень похоже чем-то на бегонию клубневую из семян, когда растишь, и болезни у них схожие. Ну, вот такое растенице тоже пересадила уже, очень-очень все разные. Не скажешь, да, вот цинерария это какая-то более такая одинаковая. Растения все по росту своему, а кальциолярия разная. Хотя немножко стала вот подтягиваться. Постояла в теплице, на улице держала ее. А это, думаю, занесу уже, пересажу, чтобы в тепле самой работать, потому что не было холодно. Обработала, подкормила, ну, все как положено. Держала подсушенную, но полила 2 дня назад. Подкормку дала кристаллоном желтым, цинерарию, кальциолярию для развития корневой системы. Надеюсь, что пока тепло просохнет, потому что не любит она тоже этих поливов обильных. Ну, вот такая пока у меня. Не знаю тоже, правильно, неправильно, но сеяла я ее в июле, в начале июля. Есть еще кое-что у меня, ипомея. Досталось мне как бы бесплатно. Моя знакомая любительница цветов принесла просто, потому что ей некуда их деть. Ей прислали там по обмену в пересылке срез. И пока срез этот шел по почте, пустил корешки. И она мне принесла, я сразу их и посадила. И вот уже такие хорошие ипомейки. Кое-что срезала, просто в воду поставила, вот уже и корни пускает. Посажу еще. Ну, буду зимовать тоже с ипомеей, посмотрю, как она. Немножко гвоздики своей, штук 100. Они, конечно, не ахти у меня укоренялись, потому что укоренялись в самую жару. Вот. Сейчас похолодало, вторая партия вроде укореняется уже быстрее. Ну, не знаю, успеет ли она, но хотя бы тогда к основным продажам будет. Ну, а так вот моя бегония здесь всякая. Я вам уже ее показывала. Буду с ней тоже зимовать. Посмотрю, как это, что, выживет она, не выживет. Потому что в доме она у меня сбрасывала все. И оставался небольшой такой клубенек. Вот это множество выращенное вот из клубней. Особенно хочу вот эту показать вам. Неизвестную. Это тоже гибридная, такая вегетативная. Один черенок попался в прошлом году у меня с еврочеренками. Вот один был вот такой. Что это за сорт, я не знаю, но мне удалось его сохранить. Видим небольшого такого утолщения стебля вот этот куст, и черенками тоже. Бегония безумно красивая. Она похожа на один из сортов Illumination, но Illumination у меня тоже есть такой. Да, сейчас вам его покажу. Illumination это у меня же клубневая, да, вот она у меня там во втором ряду стоит. Цветок похожий, видите, но все равно не такой, и лист не такой. Illumination вот будет засыпать, она как бы готовится, я ее меньше уже поливаю. Вот покажу, да, вот такой цветочек, тоже симпатичный. Вот это из семян, что у меня получается. А это вот моя вот эта гибридная. Ну, разница, наверное, очевидна, да, что и цветок больше, крупнее, и немножко он другого строения, и лист по-другому, и растет она по-другому. Там такие длинные, Illumination длинные такие стебли выпускает, а вот это более такая компактная, вот, похожа на другие гибридные.
Ну и зимовала у меня маленьким тоже таким клубеньком, еле выжила. Если бы Корчевников снимал, наверное, плакал бы над ней, потому что она долго-долго стояла, в горшке не прорастала. Потом муж, значит, почистил, выбросил горшок. Хорошо, что не на компостник, а в ту ванночку с почвой. Я потом ее нашла и опять посадила. В общем, очень трудная судьба у нее, но выжила она у меня и зацвела довольно поздно. В общем-то, надо ее не клубнями, конечно, выращивать, а черенками. Ну, нарезала, поставила, посмотрим. Красивая, конечно, очень. Мне она нравится, но без названия. А вдруг кто-нибудь узнает и мне скажет, что это за красота такая. Ну вот, на сегодня у меня все. Заходите на канал, смотрите видео. Если нравится, подписывайтесь. До свидания. Надеюсь, до скорого.